Всем привет, вы на канале... Всем привет, вы на канале Дарьи. Кто первый на моем канале, подписываемся на мой канал, ставим лайки. Ребята, кто не знает, я приехала на море. В Абхазию отдыхать, вот. Нет, уже капец. Мне плечи все облазят. Кошмар. Ужас. Я приехала сюда на поезде. О, капец, ребят, ужас. Мне прямо оно... Вот, видите? Плечи прям... Не знаю, видно, нет? Но они прям облазят. И нос. Нос видно или нет, не знаю, но плечи... Они прям белые. Они прям... Капец. Ужас. Вот, я приехала, я уже 7 августа отдыхаю, сейчас уже 14 августа, вот. Я эти дни отдыхала, я решила снять для вас видео. Разговариваю с вами, в камеру не смотрю. Я снимаю на планшет. Вот, ребятки. Такое. Вот, я хочу вам снять рум-тур. Давайте переверну планшет. Пойдемте. Здесь такая духота, капец. Как бы у нас здесь 2 этажа. Первый, мы на втором. Длинный балкон. Туалет. Лестница вон там. И вот. Блин, ничего не видно. Заходим. Вот мы зашли в нашу комнату. Я говорю тихо, потому что некоторые отдыхают, у нас дверь белая. У нас шторы эти розовые. Здесь и там. И, блин. И из-за этого, когда у нас все шторы закрыты, как бы, и получается то, что в комнате оранжевый. Ну, как бы, я когда фотки делаю, у меня на фотках оранжевая. Кстати, ребята, я вам забыла сказать, я есть в Инстаграме, ВКонтакте. Вот. ВКонтакте. Дарья. Ребят, я не помню, правда. Капец. Капец. Сейчас посмотрим. Кто хочет снять обзор на мой телефон, ставим много лайков и пишем в комментариях. Я хочу на твой телефон, да, обзор. Вот. Сейчас, секунду. У нас это прервалось, как бы. Я прилегла тут. ВКонтакте.
Капец, ребята, я не помню реально. Ладно, если что, в следующем видео. Сейчас попробуем на Инстаграм. Здесь интернета нет, и как бы в Инстаграме Дарья. В Инстаграме Дарья. Сейчас вам покажу фотку свою. Сейчас. Как бы вот так. А вам нифига не видно, наверное. Блин. Нифига не видно, конечно. Алло. Блин, капец. Вот. Не видно. Я знаю, не видно, ребят. Попытайтесь, Дарья. Попытайтесь увидеть, пожалуйста. Вот, короче, зашли. Здесь сразу идет у нас тумбочка, на которой завал. Рюкзак мой. Кровать. Потом здесь тоже завал. Кровать еще одна. У нас трехместный номер. Есть завал, ребят. И пиши мне в комментариях. Не надо, пожалуйста. Ну, как бы окно. Понятно, окно. Соседний дом. У нас пластиковые окна. Кондик. Кондиционер. Шкаф. Здесь окно тоже. Полка. Здесь бабуля. Кто не знает, я приехала со своей бабулей. Вот, ребят. Не знаю, на этом, наверное, все. Я ездила в Сочи парк. Корицу. Кто хочет корицу? Вкуснятина. Ладно, ребята. Заходим в мой Инстаграм. И потом в следующем видео скажу ВКонтакте. Вот. Всем пока. Целую, люблю. Вы были на канале Дарья Ви. Я вас очень люблю и обожаю.